Александр Курбатов, Александр Безлепкин и Елена Володина в рамках рабочей поездки посетили возрождающийся городской парк в Костерево. Программа «Доступная и комфортная среда» администрация города Костерева заявила данное общественное пространство, место для вот такой вот реконструкции. Реконструкция идет полным ходом. Установлены новые лавочки, обновлена сцена, сделаны пешеходные дорожки и освещение. Парк и сейчас пользуется большой востребованностью у костеревцев и остается любимым местом отдыха. Только-только дождались, когда появятся лавочки. Тут же все это, да. Люди довольны, конечно, довольны. Когда что-то новое, да, что-то хорошее привносится в жизнь человека, конечно, это радует всегда. Еще в планах установка детской площадки, высадка деревьев и газона. До конца лета парк начнет полноправно функционировать уже в обновленном виде. Близится к окончанию ремонт в детской школе искусств города Костерева. Обновлены учебные классы и входная группа. Реконструкция идет по национальному проекту «Культура». Сделано уже очень много. В принципе, работа подходит к завершению. В перспективе окончания работ по фасаду, цоколь, отмостка. И, в принципе, скоро объект будет сдан. Руководство районной администрации посетило школу с рабочим визитом. Кстати говоря, в этот день директор ДШИ Нелли Тумашова отмечала свой день рождения, с чем ее поздравили Александр Курбатов, Александр Безлепкин и Елена Володина. Очень важно, что такой человек находится рядом с нами. Всегда поможет, поддержит, никогда не откажет и сделает все. Детская школа искусств стала вашим домом. Уже 1 сентября ученики школы искусств начнут обучение в обновленном здании.